О, серйозний, О, парні, серйозний в Ахристі, так сказати, в Ахристі. Хочу подякувати всім, хто долучився до збору на цю лавету. На ми її отримали. Це все завдяки вам. Тепер ми маємо можливість всіх коників, які потребують ремонту. На жаль, в нашем районе ремонтная инфраструктура отсутня. Эвакуировать до цивилизации. Разом до перемоги. Дякую вам. Сию тобі в очи, сию проти ночи. Буде тобі враже, так як відьма скаже. О, серьезные парни, серьезные. Во Христе, так сказать, во Христе. Христе, естественно. Ну а как же? Откуда сами? Кострома. А, -а, а Вот она что. Так сказать, глубинка истинная соль земли русской. А -а -а, глубинка Снегурочкой. А глубинка чего? А -а -а, родина Снегурки и. Да, непосредственно Дедушка Мороз. Я что-то слышал про э, как же там, Дед Мороз из этого. Забыл, как он. На У как-то. пустью да. Устю. Устю. Вот. А Снегурочка с Костромой. Они не из одного места. А? Они не из одного места родом. Не Дед Мороз и Снегурочка родились не в одном месте, разве? Ну, ага, видимо, нет, если у нас э, Снегурка из страны, а ну, он же Дед Мороз, он же ее дедушка. Ну понимаешь? да, она переехала, а потом вернулась к нему, и вот с тех пор путешествует вместе с дедушкой. Не дедушка. еще не понимаю. Ну, странное такое, да, соседство? Такой я, я тоже об этом подумал, но То есть, жила она жила с дедушкой там или э, где родители снегурочки всегда возникал у меня вопрос, почему она живет с дедушкой? Хорошо, а мне вопрос, а почему у, у, у вас возникал такой вопрос? Ну, просто очень странно, что э, ну... молодая девушка живет с дедушкой каким-то. Нет, а мне вот тоже мне интересно, а почему у вас такое. Я вопрос, за нее переживаю, э, это же не ваша не землячка, не а мне не безразлична не ее судьба. А почему? Почему Вы, вам безразлична судьба а, Снегурочка? Возникает закономерный вопрос. Нет, а, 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 а хорошо, а почему вам интересует вопрос э, Снегурочки э, дедушки? Ну, потому может, может как быть, как потому вас что вас я, например, я, например, считаю. Почему вы интересуетесь малолетней девочкой? Потому что я считаю, что... Мол... А? Просто не я же отвечаю вам. Потому что я считаю, что Снегурочке было бы лучше жить, например, с вами, чем с Дедом Морозом. Вы-то явно моложе. Ну, естественно, моложе. Э, нет, просто вы мне не ответили на мой вопрос. Отвечаю, потому что я, <просить> меня волнует судьба Снегурочки. Я считаю, что лучшая пассия для... Э, прекрасной молодой девушки были бы вы чем Дед Мороз у вас жена общем, есть да. ну он дедушка она внучка они живут жена конкретно у него значит какая-то есть хорошо вы я так понимаю не из российской федерации Почему? Нет. Вы считаете, что Белгород да. уже э, бросили, да? Я считаю, что Москва защитит Белгород обязательно. Да, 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 да. Все, все, извините, пожалуйста. Да, да, Смотрите, тогда вот когда, тогда получается, у Санта-Клауса нету никого, он что? получается. У него немножечко ни никого нету. И 100. Ну, они просто отдельно от дедушки ну, живут. Он тогда, они просто отдельно от дедушки Нет, живут. А, а как он? Ну как, вот так? Нормально. Он? Вот у вас внучки есть, они же с вами не живут. Нет, у меня внучек нету, слава богу, я чувствую слишком. Для внучек. А тебе, наверное, лет ну до 40-39, я думаю. Ну, ну по Почти угадали да, у меня 42, годика Чуть-чуть не попал. Чуть-чуть не попал. Да, вот, вот, вот прям. Смоточек прямо. Вот что ты по-украински заговорил? Не понято? Ну, ты как-то по-украински заговорил. Она сейчас шматочка? Да. А, я сейчас обосную, а, потому что а, мое детство. Вернее, да, я родился в городе винницы прожил в Молдавии, в Терасполе, в Кишиневе и в а, сейчас скажу, во Флорештах. Ну, ты еще в, в Советском Союзе родился, и получается, еще кусочек маленький да, застал да, Советского Союза. Ну, если мне 42 года, естественно, я в Ну, чуть-чуть застал, чуть-чуть застал, однозначно, однозначно. Ну, 82-й год у меня. 82-й, ты говоришь, да? Ой, да. О, да, ты-то хорошо застал, 9 82 лет. Второй. Одесса и сейчас, еще, еще раз. Я ничего не говорю, я слушаю тебя. А, провел большинство своего детства в Одессе и в Да, Ну, туда понятно откуда. Ну, маленькое детство. Да понятно, откуда ты знаешь украинский. Вот, вот, это, вот это шо и получилось. У меня, шо не, ну я-то знаю, я всю жизнь тут живу на границе. Я, в принципе, достаточно хорошо знаю украинский язык. Просто очень странно, знаешь, ну, когда наше правительство ходит... Не надо. А? Не-не, я слушаю, слушаю. Очень странное заявление. Вот ты как бы русский, русский человек, живущий в Костроме, в России. Какой-то кусок детства, да пускай даже и все детство провел на Украине, знаешь украинский язык, в Одессе, в Ильичевске, он сейчас Мариуполь называется. Я... Нет? Черномор. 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 Ну, не? Ну, неважно, не черномор. суть. И ты знаешь украинский язык, а наше правительство говорит, это все русские города. Как же так. Ну, а почему не наши? Ну, потому что нас там не встречают. Ну. Нет. Подождите, а, смотрите, вот в Одессе, в Одессе, Одесса, да, скажем так, Одесса, не Одесса, Одесса. Это, это вы по-украински а, говорите. Это... это они так говорят. Это говорят Одесситы. Одесситы, Одесса. Вот. И они, 70%, они хотят э, с Россией быть. Это, самое, это истории, кто вам такое сказал. А откуда же столько трупов? Еще, не понял еще раз. Я говорю, откуда же столько трупов? А, откуда столько трупов? Это, это уже другой вопрос. Ну, если бы они хотели а, жить с нами, трупов? они бы с нами нами не Но, воевали, он, правда? правда? Они бы с нами жили. С кем? С вами? Ну, с россиянами. Если бы они хотели с нами жить, они бы, наверное, не воевали с нами. Вот от меня до Харькова 70 километров. Ты знаешь, где Харьков? Угу. Вот мы 70 да. километров идем четвертый год. Я, конечно, вот мы идем 70 километров, ну, даже не 70, а от границы 40, даже меньше. Вот мы четвертый год идем эти 40 угу. километров. Сильно ли Харьков хочет с нами жить, как ты думаешь? Что-то цветами меня а что встречали. Два они... состава через, через меня прошло. Два состава Первой танковой гвардейской армии через меня прошло. Два состава. Это так они с нами хотят жить. Не летай в облаках. У нас серьезный враг, который совершенно не испытывает ни малейшего желания жить вместе с нами в одной стране. Выключи телевизор. А с кем вы хотите? А вы хотите жить Зеленским жить, да? Причем тут я? Ну просто это мой вопрос, это личный мой вопрос. При чем тут я? У ну, меня президент вы... тот же вы... самый, что и у тебя. Просто он несет пургу. Ну это я понимаю. Зачем мне жить с Зеленским? А, Зелен... Зеленский, Зеленский президент, это... президент соседней страны. А, Зачем он мне? Вот. Почему я должен переживать и класть пацанов своих за то, что кто-то не хочет видеть Зеленского? Я, например, Путина не хочу видеть. Так что ж теперь делать-то? Нам его навязали на все века. А Зеленского они изберут и все дела. И нет Зеленского. А Вова будет дальше кричать. Да это же Порошенко был плохой. Теперь Зеленский плохой. А дальше кто будет плохой? Вот ты даже же украинское гражданство. Выберут тебя президентом Украины. Он у тебя плохим сделает. И не сомневайся. что тут Зеленский? Нет, нет. Хорошо. А а, хорошо, а вы, вы э, что видите вот, вот в своем... Вот, ну, я в считаю... Там тебя, тебя Дима зовут, по-моему? Да, ладно. Я просто. забыл, ты сказал Дима или как тебя зовут? Меня зовут, меня зовут Василий. Василий. Василий, Василий. Э, что-то мне показалось Дима. Э, Вась, э, смотри, какая штука. Нет, Дима это мой брат. Это, да. это, это брат мой. Я вас слушаю. Ну, хорошо, Вася и Дима. <связь> Вася, <связь> Вася и Дима. <связь> э, ну, что-то мне послышалось Дима. Может, это он сказал, я не знаю. Это вот, это мой брат. Это мой все брат. Все вы меня сбили. Я, я забыл. Я, Про что я мы буду... только что разговаривали, я забыл. А, Зеленский. Во, Зеленский. Зеленский президент соседней страны. Мы тут при чем? Ну, при чем тут? У нас есть свои вопросы, свои проблемы. У нас есть свои нерешенные проблемы. Но мы должны выбирать президента еще им. У нас что, своих проблем мало? Вот я тебе говорю, они завтра выберут тебя президентом. У тебя же есть украинский паспорт? Нет, какой-то. Я, я родился только, я все лет уехал с Украины. Я а учел украинский учелся. язык зачем-то выучил. Ты смотри, какой хитрый. Вась. А, стопе, стопе. А, украинский язык я не, не выучил. Я просто жил очень много времени, когда не было никаких в Я жил в Молдавии. Я жил, это ты говорил, я помню Молдавил, Одесса, Измаил, я все помню Ильичевска и все такое Там очень много украинцев Ну естественно, это же Украина Кто же там, там должен еще жить? Если да? это Украина, кто же там еще должен быть? Что ж тут удивительного? Естественно, в Украине очень много украинцев В Дагестане очень много жителей Дагестана В Чечне так... чеченцев Это нормально Ну Но... Но, стоп, Украина, если начнем, допустим, даже про... Я, сейчас, я даже предполагаю, вы сейчас начнете про Крым, да, говорить? Я вообще не собирался, но если хочешь, давай про, про Крым поговорим. Будет. Вот, то есть, как бы, Крым чей, да, там все время говорят, там, Крым чей. Крым, он из, изначально, он э, российский... Исконно. Русский. А где мы будем считать начало? Исконно. Где он наш стал? Когда начало вот этого изначально? Хорошо, а изначало тогда, а Украина тогда изначально когда стала? Вообще, это окраина России, Руси, Киевская Русь, мы начнем с этого. А как это Киевская мы Русь просто... может быть Русь на краю Руси? Она же Киевская. У тебя не возникает диссонанса? Если Русь Киевская, как же она может быть окраиной? Это и есть центр Руси. Нет, центр Руси всегда был, находился в Москве. Была Московия. Так, подожди, а Русь Киевская? Московия значит, значит, Московия а не Русь? Уже пошла? Вась, а кто основал Москву? Власть, Москву кто основал? Вася сломался, носить нового. Ти Вася сламався. от то пригрів, який був, да? У Вася? Уплавило.